예, 묵상기도 드림으로 예배를 시작하도록 하겠습니다. С молитвой молчания начнем богослужение. 사도신경으로 우리의 신앙을 고백하겠습니다. Признаемся апостольским символом веры. Верю в Тебя, Тебя всемогущий Бог, Отец, Творец неба и земли. Верую в Сына Единородного Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, зачатого Святым Духом, рожденного Девой Марии, пострадавшего при Понтии Пилате, распятого на кресте, умершего погребенного, воскресшего на третий день, вознесшегося на небеса, где Он пребывает по правую руку всемогущего Бога, и откуда придет совершить суд над живыми и мертвыми. Верю в Святого Духа, верю в единую святую христианскую церковь, общение верующих, прощение грехов и воскресение тела и вечную жизнь. 아멘. 오늘 우리에게 주시는 말씀은 출애굽기 20장 12절의 말씀입니다. Сегодняшнее Божье Слово, Исход, 20 глава, 12 стих. 자, 함께 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем. 내 부모를 Почитай отца твоего 공경하라. и 그리하면 мать 내 твою, 하나님 чтобы 여호와가 продлились 내게 дни 준 твои на 땅에서 земле, 내 которую 생명이 Господь, Бог твой, 길리라. дает тебе. 아멘. Аминь. 이제 성가대에서 찬양을 하도록 하겠습니다. А сейчас будет восхваление. Любящий меня Господь мой, за меня на смерть пошел, а когда Он возвратился, Богом стал навек моим. Любящий меня Господь мой, стал моим отцом духовным, мой единственный учитель, буду следовать за ним. Когда придет Господь наш дом, то мы в раю спасенье обретем. Когда придет Господь наш дом, то мы в раю спасенье обретем. Любящий меня Господь мой, стал моим отцом духовным, мой единственный учитель, буду следовать за ним. Следом за Иисусом, дружно мы идем вперед, вознесем Ему молитвы и победу обретем. Когда придет Господь наш дом, то мы в раю спасенье обретем. Когда придет Господь наш дом, то мы в раю спасенье обретем. 예, 오늘은 출애굽기 20장 12절의 말씀을 가지고 내 부모를 공경하라라고 하는 제목으로 말씀을 나누고자 합니다. И сегодня мы будем размышлять над Словом Божьим, это Исход, 20 глава, 12 стих, и сегодняшняя тема «Почитай отца твоего и мать твою». 지난주는 제4계명 안식일을 거룩히 지키라 이 말씀을 나누었습니다. На прошлой неделе мы рассматривали 4-ю заповедь, которая говорила нам «Помни день субботний, чтобы светить его». 이 설교를 했더니 질문을 가진 사람들이 굉장히 많더라고요. И когда вот была у нас проповедь, было очень много вопросов именно по этой проповеди. 예,
이것은 큰 원리만 말했을 뿐이고 다음에 기회가 있으면 이걸 좀 더 자세하게 설명하는 시간을 갖도록 하겠습니다. И я только дал, в общем, как принцип по этой заповеди. И когда у нас в следующий раз будет время, я более подробнее буду говорить об этом. 제 4계명은 일주일 중에 하루에 자신을 위한 일을 멈춰라 이걸 명령합니다. И четвертая заповедь гласит, что в течение недели мы должны взять один день и перестать работать. 일을 멈추는 것은 하나님의 은혜를 인정하는 모습입니다. И то, что мы перестаем работать, это означает, мы признаем именно благодать Божью. 창조의 은혜, 구원의 은혜 이걸 인정하는 모습이 되는 것입니다. То есть мы признаем благодать творения и благодать спасения. 동시에 하루 동안의 일을 멈추는 것은 우리가 욕심의 노예가 되는 것을 막기 위한 하나님의 방법이라는 것입니다. И то же самое, остановиться в этот день, работать, другими словами, можно сказать, это Божий способ для того, чтобы мы не стали рабами своей жадности или желаний своих. 마음 가운데 세상에 대한 욕심이 가득하는 그 대신에 마음의 평안과 기쁨을 채우시기 위해서 일을 잠시 멈추라라고 하시는 겁니다. То есть сделать паузу, да, не работать таким образом, чтобы мы не были наполнены именно жадностью этого мира, а наоборот, мы наполнились миром и радостью. 그런데 내가 나의 일을 멈추는 순간에 그때 하나님이 우리를 위해서 일하기 시작하십니다. И в тот момент, когда перестаю работать, начинает работать мой Бог. 특별히 예배는 충만하신 하나님께서 우리에게 충만한 것으로 채우시기 위한 시간이라는 것입니다. И в особенности поклонения или богослужения, да, это когда время, когда наш Бог преисполненный, Он нас наполняет полнотою своей. 예배 가운데 찾아오시는 그 하나님을 통해서 우리는 탐욕과 또 욕심 대신에 평안과 기쁨이 가득한 그런 은혜로운 인생으로 변화가 되는 것입니다. И таким образом, через поклонение наша жизнь меняется, и мы уходим именно от жадности этого мира, а у нас появляется другая жизнь, благодатная, полная мира и радости. 그래서 주일의 원리는 바로 이 안식일의 원리와 전혀 다르지 않습니다. И поэтому принцип воскресения ничем не отличается от принципа субботы. 그래서 하나님이 명령하신 그 일주일 가운데 하루 이것은 우리를 위한 하나님의 명령이라는 것을 꼭 기억하시기를 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы мы поняли это и запомнили, что это Божье повеление, чтобы мы один день избрали, выбрали именно, отдали его Богу. 오늘은 제5계명 내 부모를 공경하라 이 말씀을 나누고자 합니다. И сегодня мы будем рассматривать пятую заповедь: помни и чти, почитай отца твоего и мать твою. 에베소서 6장 1절과 2절 말씀을 보면 이 구절을 좀 더 자세하게 설명을 하고 있습니다. И в особенности, да, к Ефесянам 6 глава с 1 по 2 как раз и объясняет очень хорошо сегодняшний стих. 거기를 보면 자녀들아 주 안에서 너희 부모에게 순종하라 이것이 옳으니라 내 아버지와 어머니를 공경하라 이것은 약속이 있는 첫 계명이다 이렇게 말씀하고 있습니다. И написано: «Дети, повинуйтесь своим родителям в Господе, ибо сего требует справедливость. Почитай отца твоего и мать». Это первая заповедь с обетованием. 예, 여기 2절을 보면 부모를 공경하라라고 합니다. И во втором стихе написано: «Почитай твоих родителей». 어떻게 공경해야 됩니까? А как мы должны почитать? 1절에 순종하라라고 И в 말씀합니다. первом стихе написано: «Повинуйтесь». 부모에게 순종하는 것 그것이 바로 부모를 공경하는 모습이라는 것입니다. И то есть, получается, повиноваться родителям — это и является почитать родителей. 오늘날 부모와 자녀의 관계는 어떻습니까? А на сегодняшний день какие отношения между родителями и детьми? 여러분의 가정 가운데서 부모와 자녀는 어떤 관계 속에 И в 있습니까? ваших семьях, да, какие у вас отношения с детьми? 오늘날 부모와 자녀의 관계의 모습을 보면 성경의 모습과는 많이 다르다는 것을 알 수 있습니다. И если посмотреть на нынешние отношения родителей и детей, можно сказать, что они сильно отличаются от библейских. 부모 공경에 대한 성경적인 원리가 점점 더 사라지고 있다는 И 것입니다. поэтому, получается, в отношениях, да, именно исчезает этот принцип, о котором говорит нам Библия. 부모는 물질을 가지고 자식을 후원하는 그런 존재가 되어가고 있습니다. И получается, что родители становятся просто как родители, которые дают, поддерживают материально детей. 자녀는 부모에게 물질적으로 잘하는 것이
부모를 공경하는 것인 것처럼 이해되고 있습니다. И дети понимают, что родители это просто, да, те родители, которые им помогают именно материально. И вот таким образом они понимают, что это такое почитать. 그래서 오늘 이 성경의 말씀을 통해서 부모를 공경하라 이 말씀 속에 어떤 하나님의 뜻이 있는가 깨닫기를 원합니다. И поэтому мы желаем сегодня понять именно волю Божью через слова. Что же такое означает почитать своих родителей? 다시 에베소서 6장 2절 말씀을 보면 부모 공경이 크고 첫째되는 계명이다라고 말씀하고 있습니다. И если еще раз взглянуть на Ефесянам 6 главу 2 стих, написано, что почитать родителей твоих – это первая заповедь. 왜 크고 첫째되는 계명이라고 말합니까? Почему же говорится, что это первая и самая большая заповедь? 두 가지 이유를 말할 수 있습니다. И мы можем сказать, что здесь две причины. 첫 번째는 10계명을 보면 첫 돌판에 1에서 4계명이 기록되어 있고 제5계명부터 10계명까지가 두 번째 돌판에 기록이 되어 있습니다. Во-первых, да, если посмотреть, получается, с 1 по 4 заповеди они написаны на одной скрижали, а с 5 по 10 на второй. 따라서 부모 공경의 이 계명은 두 번째 돌판 가운데 맨 윗자리를 차지하고 있는 것이죠. И поэтому, получается, почитай отца твоего и мать твою, эта заповедь, она первая именно на второй табличке, на второй скрижали. 제일 먼저 나오고 있고 맨 윗자리를 차지고 있으니까 크고 첫째되는 계명이다라고 말할 수 있습니다. И получается, она написана самая первая, и поэтому мы можем сказать, что это первая заповедь с обетованием, то есть она самая 두 важная. 번째는 첫 돌판이 하나님을 사랑하는 것에 대한 계명이고 두 번째 돌판이 이웃을 사랑하는 그것에 대한 말씀입니다. И также, да, разделяется, что первая скрижали, это получается, да, заповеди о любви к Богу, а вторая скрижали, да, табличка, это получается любовь к ближним. 그러니까 이 부모 공경에 대한 이 계명은 이웃 사랑의 계명들 가운데 시작 또는 출발점이 된다라고 말할 수 И 있습니다. поэтому, получается, первая заповедь на второй скрижали, да, почитание родителей, является самой первой и большой заповедью, и является, как мы можем сказать, отправной точкой. 예, 그러니까 이 부모를 공경하라고 하는 이 계명이 크고 첫째되는 계명이다라고 말할 수 있는 То 것이죠. есть мы можем поэтому сказать, что почитать родителей является, да, первой заповедь с обетованием. 자, 그런데 왜 부모 공경에 대한 말씀이 그 인간 관계에 대한 그 계명 가운데 가장 맨 위치해야 되고 왜 이것이 인간 관계에 대한 출발점이 되는가 생각해 볼 수 있습니다. Тогда мы здесь можем, да, подумать, почему именно в отношениях людей, да, именно эта заповедь является самой важной, и она написана самой первой. 네, 물론 당시에는 그 농경사회 또 유목사회였기 때문에 자식이 늙은 부모를 봉양을 해야만 부모는 살 수가 있었습니다. Конечно, общество в то время было сельскохозяйственным и кочевым, поэтому старые родители могли выжить только при поддержке своих детей. 만약에 자식이 부모를 봉양하지 않으면 부모는 살 수 없는 것이죠. И поэтому, если дети не поддерживали своих родителей, то, получается, родители не смогли прожить. 때문에 그것을 강조하기 위해서 부모 공경의 이 계명을 맨 윗자리, 첫 번째 위치에 놓았습니다. И поэтому, получается, чтобы подчеркнуть, и как раз и здесь написано, что вот эта первая заповедь, почитай родителей, она самая-самая первая. 그런데 더 중요한 이유가 있습니다. Но и еще есть более важная причина. 오늘 이것을 한번 생각해 보고자 합니다. И как раз мы хотим сегодня и об этом подумать. 부모를 공경하라고 하는 바로 뒤에 계명을 보면 살인하지 말라, 간음하지 말라, 도적질하지 말라 이런 계명들이 나와 И 있습니다. вот после, получается, заповеди «почитай отца твоего и мать твоей» идет другие заповеди «не убивай, не прелюбодействуй, не кради». 여러분 한번 생각을 해보십시오. Давайте задумаемся. 부모 공경이 그 뒤에 나오는 살인, 간음, 도둑질 이런 계명보다도 더 크고 무거운 계명일까요? И если сравнить, получается, заповедь «почитай отца и мать», тогда, получается, эта заповедь, она больше и тяжелее, чем заповеди «не убивай, не прелюбодействуй, не кради». 바꿔 말하면 어떤 것이 더 큰 죄입니까? То есть, другими словами, мы можем сказать, какой самый большой грех? 예를 들어서 오늘날 살인을 하고 도둑질을 하면 법을 통해서 처벌을 받습니다. Например, на сегодня, да, убийство или воровство преследуется по закону. 근데 부모 공경을 하지 않는다고 해서 여러분 법을 가지고 처벌하는 경우가 있을까요? Но есть ли наказание за непочитание родителей? 그래서 살인과
간음, 도둑질 이것이 사실은 부모 공경보다 법적으로 훨씬 더 중요합니다. И то есть получается, наверное, самые убийства, прелюбодеяние, да, и воровство, это, наверное, если сравнивать с почитанием, это самые такие тяжелые преступления. 그래서 부모 공경의 이 계명이 다른 그 계명들보다 더 큰 계명이다. 첫 번째 계명이다. 이렇게 말할 수가 없는 것입니다. И тогда вот именно в этом сравнении мы не можем сказать, что почитание родителей является самой большой и самой первой заповедью, должна стоять на первом месте. 여러분, 그렇지만 율법에서는 그렇지 않다는 거예요. Но именно в законе нет. 율법에서는 부모 공경을 훨씬 더 무거운 법으로 말씀을 하고 있습니다. И здесь говорится, что почитание родителей, именно эта заповедь рассматривается как более строгая по отношению к закону. 출애굽기 21장 5절 말씀을 보면 부모를 치는 자는 반드시 죽여라 이렇게 이야기를 И 합니다. в Исходе 21:15 говорит, кто ударит отца своего или мать свою, того должно предать смерти. 여러분 부모를 때리는 것은 이건 아주 나쁜 행동인 것이죠. Конечно же, да, нападать на родителя это очень плохо, или поднимать руку на родителя. 그렇다고 해서 그 자식을 반드시 죽여라. 이건 좀 심하다 생각할 수 있습니다. Но мы можем подумать, да, тогда если, например, ребенок нападает, да, дети нападают на родителей, и его должны предать смерти, немного жестоко ведь. 그런데 출애굽기 21장 17절을 보면 더 강하게 말씀을 하고 있습니다. Но в Исходе, в 21, в 17 говорится еще более. 부모를 저주하는 자는 죽여라 이렇게 이야기하고 있어요. Написано, кто засловит отца своего или свою мать, того должно предать смерти. 레위기 20장 9절 말씀에서는 거기에다가 반드시 부모를 저주하는 자는 반드시 죽여라 이렇게 이야기를 하고 있어요. И в Левитам 29 то же самое говорится, и говорит, что обязательно должны предать смерти. 그러니까 말을 가지고 부모를 저주하기만 해도 자식을 반드시 죽여라 라고 말씀하고 И 있는 то есть, 것입니다. если ты засловишь своих родителей, то детей обязательно должны предать смерти, написано так. 여러분 이 말씀이 이해가 되십니까? Вот вы, услышав это, вы можете ли это понять? 이걸 보면 부모 공경을 다른 어떤 법보다 더 중요하게 생각하고 있다는 것을 우리는 알 수 있습니다. И мы можем понять, что именно почитание родителей это и есть самое важное, наверное, и важнее, это получается заповедь важнее любого другого закона. 여러분 그 이유가 뭘까요? Но в чем заключается причина? 아니 왜 부모를 저주하는 자들까지도 반드시 죽여라고 성경에서는 말씀하고 있을까요? Почему же Библия говорит, кто засловит своих родителей, того должно предать смерти? 여러분 칼빈은 신명기 설교에서 이런 이야기를 합니다. И в своей проповеди Кальвин говорил о второзаконии так. 예, 부모 공경이 단지 부모 공경만을 말하는 것이 아니라 하나님에 대한 공경과 연결되어 있다. 이렇게 말을 하고 있어요. И он говорил не только вот что, да, об уважении или почитании родителей, но также говорил, что уважение и почитание родителей, оно связано с уважением или с почитанием Бога. 나아가서 부모 공경만이 아니고 모든 공경, 나라의 왕에 대한 공경, 사업하는 사람들에 대한 공경, 노인을 공경하는 것, 이 모든 것이 다 궁극적으로는 신, 즉 하나님 공경과 연결되어 있다. 이렇게 말을 하고 Но 있습니다. также он говорил, что не только, да, почитание и уважение к родителям, но также уважение к царю или работодателям или пожилым направлены на почитание, то есть к Богу. Это все взаимосвязано. 다시 말해서 부모를 공경하는 이것이 하나님을 공경으로 나아가는 통로다. 이렇게 이야기를 하는 거예요. То есть, другими словами, почитание родителей – это путь к почитанию Бога. 그러니 부모를 공경하는 이것이 가장 크고 첫째 되는 계명이다. 이렇게 말하고 있는 것입니다. И говорится так, и поэтому почитание родителей это является первой и важной, самой большой заповедью. 근데 여러분, 어떻게 부모 공경이 하나님 공경의 통로가 될 수 있을까요? Тогда же как почитание родителей может стать именно каналом Божьего почитания? 칼빈은 말하기를 부모 공경이 자연스럽게 권위에 대한 복종과 겸손을 배울 수 있도록 만든다라고 이야기를 И 합니다. Кальвин говорил, что именно почитание родителей как раз оно и поможет научить повиновению и смирению. 그러니까 부모에 대해서 복종하는 이것을 통해서 이 복종할 줄 아는 그런 인간이 된다는 거예요. То есть, получается, повинуясь своим родителям, уважая своих родителей, это поможет для того, чтобы научился именно подчиняться. 그래서 부모 공경이
우리 인간에게 주는 최고의 유익이다. 이렇게 말을 하고 있는 것입니다. Поэтому он говорит, что и почитание родителей это является самой лучшей выгодой для человека. 여러분, 이것은 굉장히 중요한 이야기가 아니겠습니까? И, наверное, это ведь самое важное, что сейчас вот сказалось. 원래 사람에게는 다른 사람에게 머리 숙이기 싫어하는 본성들이 있어요. На самом деле, да, человеческая природа, да, природа человека состоит в том, чтобы не поклоняться. То есть человек не хочет склонять голову перед другими. 여러분, 우리 자신들도 한번 보십시오. Например, если оглянуться и посмотреть на себя. 죽기보다 더 싫은 것이 무엇입니까? Что хуже смерти? 다른 사람에게 머리를 숙이는 것입니다. И это когда ты должен поклоняться или склонять голову перед другими. 나하고 친한 친구들 또 나의 이웃에게 무릎을 꿇느니 차라리 죽는 것이 낫다고 생각을 합니다. И, наверное, человек думает, лучше умереть, чем я пред своим другом, самым лучшим другом должен, да, склонять голову или предстать на коленях. 이것을 우리는 자존심이라고 말하고 성경에서는 교만이다 이렇게 표현을 하고 И 있습니다. мы, да, говорим человеческим языком, что это самолюбие, но Библия говорит, что это гордость. 이런 인간의 본성을 하나님이 너무나도 잘 아십니다. И именно Бог, Он очень хорошо знает именно человеческую природу. 그런데 하나님은 우리가 이런 교만 대신에 겸손한 존재가 되기를 하나님은 원하신다는 И 거예요. Бог желает, чтобы мы не были именно гордыми, Он желает, чтобы мы были смиренными. 이런 교만을 꺾고 조그만 권위에도 순종할 줄 아는 그런 겸손한 존재를 만드시기 위해서 훈련을 시킨다는 И 것입니다. Бог, Он нас учит, обучает, тренирует, чтобы мы смогли сломить свою гордость и смогли подчиняться и были смиренными. 어떤 훈련을 시킵니까? Что же за это обучение или тренинг? 부모를 통해서 훈련을 시킨다는 И 것입니다. то есть через родителей, через поклонение по родителям уважения, Он как раз нас этому учит. 부모를 통해서 순종하는 존재를 만들고 그래서 다른 권위, 특별히 하나님의 권위에 순종할 수 있는 그런 사람으로 우리를 만드신다는 거예요. И Бог желает, да, через поклонение, через почитание родителей, чтобы мы смогли также почитать и смогли повиноваться Богу. 그래서 칼빈은 부모 공경이 곧 하나님 공경과 연결되어 있다. 이렇게 말하고 있는 И 것입니다. поэтому и Кальвин и говорил, что почитание родителей как раз и связано с почитанием Бога. 그러면서 그런 면에 있어서 오늘날의 부모들은 자신의 모습을 좀 돌아봐야 됩니다. И поэтому именно с этой точки зрения родители должны оглянуться на себя 좀 잘못하고 있는 모습이 많다는 것입니다. и должны понять, что во многом неправильно поступают. 자식을 훈련시키는 부모가 없습니다. И нет, и сейчас, наверное, да, родители, которые бы обучали своих детей. 특별히 자식의 요구하는 것을 부모들이 들어주기에 그거에 바쁘다는 거예요. И сейчас родители, наоборот, они заняты тем, чтобы удовлетворять требования своих детей. 자식이 잘못을 해도 징계를 하지 않습니다. И если, например, ребенок поступил неправильно, родители не наказывают. 그 결과 자식들이 겸손한 모습을 갖는 것이 아니라 교만한 모습이 되어버리고 있습니다. И поэтому из-за этого сейчас дети, они не смиренные, наоборот, становятся гордыми. 오늘날에요, 젊은이들이 사회 속에서 문제를 일으키는 경우가 많습니다. И на сегодняшний день, и поэтому, да, среди молодежи очень много проблем. 그 이유를 찾아보면 결국은 가정에서 자식을 교만하게 키웠기 때문에 그런다는 거예요. А причина, если посмотреть, это из-за того, что как они воспитывали семьи, то есть они воспитывались гордыми. 그러니 배려할 줄 모르고 섬기는 것이 아니라 섬김을 받으려고만 합니다. И поэтому они не молодые, да, на данный момент не умеют заботиться и не хотят служить, а наоборот, что они желают, чтобы их обслуживали. 다른 사람을 밟고서라도 심지어는 생명을 뺏고서라도 다른 사람보다 높이 올라가고 더 많이 얻는 그런 사람이 되려고 한다는 것입니다. И человек пытается, да, наоборот, наступать на другого, да, не заботиться о другом, то есть занять лучшее и быть лучше других, то есть такое вот желание. 무엇보다도 하나님의 권위에 순종하는 그 모습에서 점점 더 멀어져 가고 있다는 것입니다. И самое важное, они уходят от того, чтобы не быть смиренным пред Богом, не повиноваться Богу. 자식을 순종하는 존재로 만드는 것이 부모를 향한 하나님의 뜻인데 부모들이 이 하나님의 뜻에 대해서 이해하지 못하고 있다는 것입니다. И Бог желает, чтобы родители смогли обучать своих детей повиновению. Но родители сейчас, нынешние, да, они не знают об этом, о воле Божьей. 그런데 여러분, 도대체 교만이 무엇이기에 하나님은 부모 공경을 통해서
권위에 순종하는 존재로 자식을 만들려고 하는 것일까요? Ну, тогда мы можем задать вопрос, ну что же такое гордость? И вот как может, да, гордость заставить повиноваться? И как можно, уважая родителей, как может это заставить повиноваться? Именно через родительское уважение. 여러분, 교만의 성경적인 그 개념은 단지 거만하게 행동하는 것, 이게 아닙니다. И на самом деле, да, библейская концепция, она не просто означает, да, высокомерие. 여러분, 그 아우구스티누스는 이 교만에 대해서 말하기를 자신을 높여서 하나님으로부터 돌아서게 만드는 것, 이게 교만이다, 이렇게 말을 합니다. И Августин, он говорил, да, что такое гордость. Это когда ты пытаешься возвысить себя и отвернуться от Бога. 아주 정확하게 이야기하고 있죠. И он, мне кажется, более точно дал определение. 그래서 교만을 죄 가운데서 가장 큰 죄, 더 나아가서 교만이 모든 죄들의 본질이다, 이렇게 말하는 것입니다. Поэтому гордость является, да, одним из больших грехов. И как раз гордость является именно сущностью всех грехов. 즉 교만은 모든 죄의 원인이라는 것입니다. То есть, получается, гордость и является, да, причиной всех грехов. 그러니 교만이라고 하는 것은 단지 마음을 높이는 것이다, 이게 아니라 자신을 하나님처럼 높여서 하나님과 같이 되려는 것이다, 이렇게 강조하고 있는 것입니다. И поэтому, получается, гордость не просто, да, как высокомерие, а, получается, человек пытается возвысить себя, сделать себя как Бога и занять место Бога. 여러분, 쉽게 말하면 설명하면 이렇습니다. И если проще говоря, можно объяснить так. 하나님이 아담과 하와를 И 창조하셨습니다. Бог создал Адама и Еву. 그런 다음에 선악을 알게 하는 나무의 열매를 먹지 말라고 И 명령하셨습니다. Бог, да, повелевал, чтобы они не ели плодов дерева познания добра и зла. 왜 하나님께서 이런 명령을 하셨습니까? Почему же Бог именно дал такое повеление? 질서를 세우시기 위해서 그렇게 하신 Для 것입니다. того, чтобы, да, соблюсти именно правила, и Он дал именно такой указ. 하나님은 창조주이시고 인간은 하나님께 순종해야 될, 하나님의 권위에 순종해야 될 그런 존재라는 것을 이걸 통해서 말씀을 하고 있는 И 것입니다. как раз и через слово, да, Бог дал ясно понять, что Он является Творцом. И мы Его создание, которые должны подчиняться власти Божьей. 그렇지만 아담과 하와는 그 명령에 순종하지 않습니다. Но Адам и Ева не повиновались Его повелению. 왜 почему? 순종하지 않습니까? Почему же они не повиновались? 자기들이 하나님처럼 되고 싶었기 때문에 그런 겁니다. Почему? Потому что они хотели стать как Бог. 그러니까 아담과 하와의 죄가 무엇입니까? Тогда в чем заключался именно грех Адама и Евы? 여러분, 아담과 하와의 죄는 단순히 그 열매를 먹었다, 이게 아닙니다. Не просто их Бог заключался в том, что они сорвали, да, и вкусили именно этот плод. 그 열매를 먹으려고 했던 목적, 즉 하나님처럼 되고자 했던 교만, 그것이 바로 아담과 하와의 죄였다는 거예요. Их грех состоял в том, что они хотели стать как Бог. То есть они хотели стать подобными Бога. 그래서 교만이라고 하는 것은 자기 스스로 하나님 노릇을 하려고 하는 것, 자기가 자기 인생의 주인이 되려고 하는 욕심, 이걸 의미하는 것입니다. И то есть, подводя итог, можем сказать, что же такое гордость? Это желание стать самим Богом и желание, да, быть хозяином своей жизни. 그래서 교만을 죄의 본질이다, 이렇게 이야기하는 거예요. И поэтому и говорится, что именно гордость является как раз и сущностью греха. 자기 주인이 된다는 거예요. 자기 인생의 자기가 자기 주인이 된다는 것은 자기 충족적인 존재가 되려고 한다는 거예요. То есть быть хозяином, быть собственником своей жизни, то есть значит быть самореализующимся существом. 다 필요 없고 내 스스로의 힘과 노력으로 살 수 있다는 것입니다. И то есть получается, мне ничего не нужно, я своими силами и усилиями могу жить. 근데 여러분, 스스로 힘으로 살려고 하는 것, 이게 뭐가 잘못된 것입니까? Тогда в чем же тогда заключается неправильность, если мышление того, что я хочу жить своими силами и стараниями? 원래 인간은 하나님을 의존해야만 살 수 있는 존재로 창조되었습니다. На самом деле человек, он был создан, и он должен жить, полагаясь только на Бога. 물고기가 물 안에서만 살 수 있고 나무가 햇볕 아래에서만 살 수 있는 원리와 똑같은 원리로 인간이 창조된 거예요. И именно человек, он был создан по такому же принципу, как, например, как рыбы не могут без воды, и как, например, деревья без солнца. 그런데 이렇게 하나님을 의지해야만 살 수 있는데 인간이 스스로 하나님 없이 스스로 자기 인생을 책임지면서 살려고 한다는 Но, 것입니다. получается, человек, он был создан для того, чтобы в своей жизни полагаться только на Бога. Но сейчас человек, он пытается взять ответственность за свою жизнь в свои руки. 그러면 어떻게 됩니까? Но и в конце концов, что происходит? 그렇게 되면 선악과를 탐내는 것처럼 끊임없이 많은 것들을 성취하려고 하고 얻어내려고 발버둥치는 그런 인간,
그런 인간이 돼버리는 거예요. И получается такое же желание, как ты захотел, да, например, сорвать плод. И то же самое человек, он становится жадным, он пытается достигнуть только своей цели и получить всех вещей, которые он желает. 스스로의 힘으로 살려고 하면 결국 그 사람은 마음에 욕심이 가득한 탐욕적인 인간이 되어버리는 것입니다. И поэтому человек, если желает жить своими силами, то он полон жадности, он становится гордым. 어떤 사람은 물질의 탐욕을 갖고 어떤 사람은 학문의 탐욕을 갖고 어떤 사람은 높은 자리에 욕심을 갖게 되는 거예요. И у кого-то, да, получается вот это вот желание или жадность именно к материальным ценностям. У кого-то, например, это жадность к обучению, а кто-то хочет занять высокое место. 결국 하나님을 떠나는 인간은 욕심이 가득한 그런 인간이 결국은 되어버리는 것입니다. И в конце концов человек, получается, он уходит от Бога, и он полон гордости и полон желаний и жадности. 여러분, 하나님을 떠난 인간은 결코 겸손한 인간이 될 수 없습니다. И человек, который уходит от Бога, он не может быть смиренным. 우리 주위에 하나님을 믿지 않고 하나님이 없는데도 겸손하게 사는 것 같이 보이는 그런 사람들이 있는데 여러분 속지 마십시오. И нам кажется, что вокруг нас есть хорошие люди, которые не верят Богу, но они очень смиренные. Ну, пожалуйста, да, не обманывайтесь. 여러분 하나님 없이 아주 높은 고상한 도덕을 가지고 있는 그 사람은 사실은 가장 교만한 사람일 수 있습니다. И именно вот человек, который, да, живет без Бога, но кажется, что у него благородные мысли, да, у него высокие ценности. Но на самом деле такой человек, он очень гордый. 그가 하나님을 믿지 않고 아주 높은 도덕을 가진 사람이라고 한다면 그것은 사실은 하나님 없이도 살기 위해서 그가 만든 교만한 모습이라는 것입니다. И человек, который, да, думает, что у него есть свои ценности, мораль, да, и он благородный, но на самом деле и этот человек, он наоборот показывает, что он большой, гордый человек. 하나님은 이런 인간의 교만한 본성을 아시기 때문에 부모를 주셔서 권위에 순종하는 무엇보다 더 하나님 앞에 순종하는 겸손한 존재를 만드시고자 하시는 것입니다. И поэтому Бог, Он знает природу человека, и поэтому через почитание родителей Он как раз и учит, чтобы мы смогли повиноваться не только родителям, но также и Богу. 그런 면에 있어서 부모는 보이지 않는 하나님을 대신하는 존재입니다. И поэтому именно вот с этой если точки зрения смотреть, что именно родители, которых мы видим, они выступают как бы от имени Бога, которого мы не видим. 그러니 부모에게 불순종하는 사람은 결코 하나님에게 순종할 수 없습니다. И поэтому человек, который не повинуется своим родителям, он в конце концов не повинуется Богу. 그러니 부모를 사랑하지 않는 사람은 결코 하나님을 사랑할 수가 없습니다. И человек, который не любит своих родителей, он в конце концов и не любит Бога. 부모를 공경하지 않는 사람은 탐욕에 매여서 사는 그런 사람이 될 수밖에 없다는 것입니다. И человек, который не уважает своих родителей, он живет именно в жадности, жадность этого мира наполняет его. 그래서 성경에서 부모를 저주하는 자는 비난하는 자는 반드시 죽여라라고 했는데 이 말씀의 뜻을 이해하시겠습니까? И теперь вы, наверное, понимаете, почему говорил Бог, что если вы обвиняете своих родителей и проклинаете, то не можете избежать смерти. 부모를 비난하고 부모를 저주하는 것은 곧 하나님을 저주하고 하나님을 비난하는 것과 똑같기 때문에 죽음을 면할 수가 없다는 И 것입니다. то же самое, если обвиняете родителей или если проклинаете родителей, это то же самое и относится и к Богу. Значит, вы и проклинаете, и именно обвиняете Бога. 그런 면에 있어서 부모에 대한 순종은 하나님의 구원을 얻는 길이지만 부모에 대한 불순종은 심판을 받는 지름길이라는 것입니다. И поэтому послушание именно родителям, и как раз это путь для того, чтобы мы получили спасение от Бога, а не послушание — это путь к суду. 자, 이제 왜 부모를 공경하는 이것이 첫 번째를 차지하는지 여러분 그 이유를 이제 알 수 있겠습니까? И теперь вы, наверное, можете понять, да, почитать своих родителей, почему именно вот это вот, да, эта заповедь занимает первое место. 다시 한번 이야기하지만 부모 공경을 통해서 권위에 순종할 수 있는 사람, 나아가 하나님의 권위에 순종할 수 있는 사람이 되기 때문인 것입니다. И получается, уважая родителей, мы учимся повиноваться, и тем самым не только, и мы тем самым учимся повиноваться авторитету Божьему. 그러면 사람들은 아니 뭐 겸손한 사람 되는 것이 뭐 그렇게 중요하냐 이렇게 생각할 수 И 있습니다. тогда люди могут подумать, почему же, да, быть смиренным — это столь важно. 여러분 겸손한 사람은
탐욕에 빠지지 않습니다. И именно смиренный человек, он не впадает именно в жадность. 교만한 사람은 욕심에 매이지만 겸손한 사람은 욕심을 멀리하면서 살아가게 되어 있습니다. И именно гордый человек, он впадает в жадность, а смиренный человек, он удаляется от этого. 자, 욕심을 멀리하게 되면 그때 어떤 결과를 얻을 수 있습니까? И когда ты удаляешься от всех вот этих желаний или жадностей мирских, тогда что происходит? 그때 그 사람은 이웃을 사랑할 수 있는 것입니다. И тогда этот человек, он может любить ближних. 욕심을 멀리하는 사람은 살인과 간음과 도적질과 이런 것들, 이런 욕심에서 벗어날 수 있다는 거예요. И человек, который удаляется от жадности, он уходит именно и от воровства, и от кражи, и прелюбодеяния. 여러분, 살인이 무엇입니까? А что же такое, убийство? 살인이라고 하는 것은 다른 사람의 생명에 대해서 탐내는 것입니다. То есть убийство — это желание, например, или жадность овладеть чужой жизнью. 간음이 무엇입니까? А что такое прелюбодеяние? 다른 사람의 육체를 탐내는 것입니다. Это, получается, жажда тела другого человека. 도둑질이 무엇입니까? А что же такое, воровство? 다른 사람의 소유에 대해서 탐내는 것입니다. Это желание завладеть чужими вещами. 그러니 탐욕이 가득한 이 교만한 사람은 반드시 살인, 간음, 도적질 이런 죄를 지을 수밖에 없는 И 것입니다. поэтому именно гордый человек, который полон такого желания, он постоянно совершает грехи. То есть он крадет, прелюбодействует, ворует. 하지만 겸손한 사람은 욕심을 버리기 때문에 오히려 다른 이웃을 사랑할 수 있는 것입니다. Но именно смиренный человек, он от этого уходит и показывает любовь к ближним. 그러니까 부모 공경이 바로 이런 사람을 만들기 때문에 부모 공경이 크고 첫째되는 계명이다. 이렇게 말할 수 И 있습니다. поэтому почитание родителя, именно она формирует такого человека. И поэтому эта заповедь является самой большой и самой важной. 그리고 부모 공경이 이런 겸손한 사람을 만드니까 결국은 부모 공경이 이런 다른 계명들의 출발점이다. 라고 말할 수 있는 것이에요. Поэтому и именно почитание родителей и как раз является и отправной точкой именно с этой точки зрения. 그런데 칼빈은 아주 중요한 이야기를 하나 더 합니다. И Кальвин еще сказал очень важное. 하나님이 자기 유익을 위해서 부모를 공경하라고 하는 것이 아니라 오히려 부모 공경을 하는 우리의 유익을 위해서 부모 공경하라. 이렇게 말한다는 И 것입니다. он говорит, что Бог именно сказал, чтобы мы почитали своих родителей не ради именно Божьей выгоды, а скорее для нашей пользы это. 그러니까 내가 부모 공경을 하면 내가 하나님을 공경하는 사람이 되고 내가 다른 사람을 사랑하는 사람이 되니까 결국은 부모 공경의 이 명령은 바로 나 자신을 위한 계명이다 라고 말하는 것입니다. И через, получается, почитание родителей я смогу почитать нашего Бога, я могу любить, получается, других людей. И поэтому именно заповедь «почитай своих родителей» как раз и это заповедь для меня. 그런데 오늘 말씀을 보면 부모를 공경하면 땅에서 잘 된다 이렇게 말하고 있어요. И сегодня также, если посмотреть в сегодняшнем стихе, написано, что если будете почитать своих родителей, то продлятся дни твои на земле. 여러분 이게 무슨 뜻입니까? А что это означает? 보통은 잘 된다 이 말을 형통하고 성공한다 이렇게 이해를 합니다. И когда обычно говорим, что все будет хорошо или все сложится, означает как бы процветание либо успех. 부모를 공경하면 세상에서 잘 된다는 것이죠. И получается, если мы будем уважать своих родителей, тогда и у нас будет успех. 근데 본문은 다른 의미를 가지고 있습니다. Но именно сегодняшний стих, он говорит о другом, то есть он смысл другой немножко несет. 땅에서 잘 된다 할 때 여기 땅은 가나안 땅을 의미합니다. И здесь, получается, будет у тебя, хорошо на земле. И здесь земля — это Ханаан. 하나님이 이스라엘에게 약속하신 가나안 땅을 의미한다는 И 것입니다. это ханаанская земля, обетованная земля, которую обещал дать Бог. 여러분 그런데 가나안 땅은 어떤 땅이고 어떤 사람이 살 수 있는 땅입니까? Тогда получается Ханаан, что это за земля и кто в ней живет. 가나안 땅은 하나님의 땅이고 하나님을 공경하고 하나님의 말씀에 순종하는 사람만이 가나안 땅에 살 수 있습니다. И получается, Ханаан — это земля Божья, и на ней могут жить только те, кто именно уважает Бога и который повинуется словам Божьим. 반대로 하나님께 순종하지 않고 하나님의 말씀에 순종하지 않는 사람은 살 수 없는 땅입니다. И наоборот, кто не повинуется и кто не следует Божьему Слову, то они не могут жить на этой земле. 그래서 이걸 생각해 보면 부모를 공경하는 자가 땅에서 장수하고 잘 된다. 이것은
세상에서 잘 된다는 의미가 아니라는 거예요. И поэтому таким образом, да, продлятся дни твои, если ты будешь уважать, почитать родителей, продлятся дни твои на земле, это не говорится именно об мирском успехе. 부모 공경을 통해서 하나님을 공경하고 하나님께 순종하는 자는 하나님이 약속하신 가나안 땅에서 영원한 생명을 누리며 산다는 것입니다. И если через уважение, через почитание родителей ты будешь почитать, уважать Бога, и ты будешь, если повиноваться Богу, тогда ты можешь всегда вечно жить именно на земле Божией, которую Бог даровал. 그러나 부모를 공경하지 않는 자는 이 사람은 하나님을 공경하지 않는 그런 사람이기 때문에 결코 가나안 땅에서는 살 수 없다는 거예요. А человек, который не будет уважать своих родителей, почитать их, тогда и он не будет и повиноваться Богу. И тогда этот человек не может жить именно на этой земле, ханаанской земле. 그만큼 부모를 공경하라고 하는 이 계명은 무서운 계명이고 중요한 계명이고 크고 첫째되는 계명이다. 이걸 알 수 있는 И 것입니다. поэтому через это мы можем понять, что именно заповедь «почитай родителей твоих», она, с одной стороны, является страшной, с другой стороны, она самая большая и самая важная и занимает первое место. 오늘 말씀이 우리에게 어떤 메시지를 줍니까? И сегодня какое послание несет стих? 부모 공경이라고 하는 이 계명은 이 정신은 오늘날에도 유효합니다. И сегодня же, да, именно заповедь «почитать своих родителей», она по-прежнему и сегодня действует. 오늘날 갈수록 부모의 권위가 사라지고 있습니다. И сегодня мы видим, что авторитет родителей постепенно исчезает. 왜 그럴까요? Почему так происходит? 부모보다 자식이 더 많은 정보를 가지고 있기 때문입니다. Почему? Потому что, наверное, дети, они больше владеют информацией, чем их родители. 한마디로 부모가 더 이상 이제는 생산성이 자식보다 떨어지기 때문에 권위를 인정받지 못한다는 거예요. Почему? Потому что для детей родители непродуктивны. 그러나 성경은 부모에 대해서 뭐라고 이야기합니까? Ну, а что же нам Библия говорит о родителях? 부모는 하나님의 말씀을 전해주는, 즉 땅에서 하나님을 대신하는 존재라는 것을 성경은 말씀하고 있습니다. И Библия нам говорит, что наши родители, они говорят, передают Слово Божие. И также они, родители наши, выступают, получается, от имени Бога на этой земле. 하나님이 보이지 않는 분이라고 한다면 부모는 보이는 하나님이다 라는 것입니다. И Бога мы не видим, а наших родителей мы видим. 보이는 하나님이죠. 부모는 보이는 하나님이다. 이렇게 말할 수 있다는 것입니다. И получается, мы Бога не видим, но получается, родители, они как бы выступают от имени Бога, и они говорят Божие Слово. 따라서 우리는 부모를 공경해야 됩니다. И таким образом мы должны именно повиноваться, и мы должны уважать родителей. 그 공경은 무조건적입니다. И вот именно вот это почитание, оно безоговорочно. 부모의 말씀이 하나님의 말씀과 다르지 않다고 한다면 우리는 부모에게 복종하고 부모로부터 훈련을 받아야 되는 것입니다. И поэтому и слова родителей это то же самое, что и закон Божий. И поэтому мы должны повиноваться, и мы должны признавать авторитет наших родителей. 그래서 논리적으로만 따져보면 부모를 공경하는 이것이 하나님을 공경하는 이것보다도 더 앞선다는 거예요. И поэтому, если логически подумать, что, наверное, в первую очередь стоит уважение родителей, а потом уважение Бога. 왜 그렇습니까? Почему? 보이는 부모를 공경하고 보이는 부모를 사랑하지 않으면서 어찌 보이지 않은 하나님을 공경하고 사랑한다 이렇게 말할 수가 있겠습니까? Почему? Потому что как же мы можем говорить, если, например, мы не любим и не уважаем родителя, которого видим, так как же мы будем любить и уважать Бога, которого не видим? 그래서 이 땅을 살아가는 자식에게 주신 최고의 복은 부모입니다. И поэтому самое лучшее благословение, данное нам, именно детям, это наши родители. 그 부모를 통해서 하나님을 배우고 하나님을 만나게 되기 때문입니다. И именно благодаря нашим родителям мы можем изучать, мы можем знать о Боге, и мы можем встретиться с Богом. 따라서 부모와의 관계가 삐뚤어져 있다고 한다면 그 자녀들은 반드시 회개해야 되는 것입니다. И если же, да, у детей сейчас плохие отношения с родителями, мы должны именно покаяться в этом. 부모와 내 생각이 다르다고 해서 부모의 권위를 무시하고 있다고 한다면 여러분 회개하셔야 됩니다. И если, например, да, мое мнение не совпадает с мнением моих родителей, и мы именно игнорировали авторитет родителей, мы должны покаяться. 여러분 가나안 땅을 하나님의 나라, 즉 천국으로 비유할 수가 있습니다. И мы можем сравнить ханаанскую землю как Царство Небесное, как рай. 천국은
교만한 사람이 갈 수 없습니다. И именно в рай не могут попасть гордые. 스스로의 힘으로 살 수 있다고 믿는 아담과 같은 사람이 갈 수 있는 곳이 아닙니다. И именно там не могут жить люди с мышлением Адама, что мы можем своими силами и стараниями жить. 오로지 하나님을 경외하고 그 하나님 한 분으로 만족하기 때문에 탐심을 버린 그 사람만이 하나님 나라에 갈 수 있습니다. И на самом деле, кто боится Бога, кто доволен и жаждет лишь жить с Богом, и на самом деле, кто уходит от всех мирских желаний, именно этот человек может там находиться. 우리는 그 훈련을 부모로부터 받습니다. И именно такой тренинг, обучение, наставление мы получаем от родителей. 그러니 부모는 하나님이 보내신 분이고 하나님이 세우신 최고의 선물입니다. И поэтому именно Бог дал нам наших родителей, и это является самым лучшим нашим подарком. 부모를 공경하는 자만이 하나님의 백성이 될 수 있습니다. И именно если мы будем почитать своих родителей, тогда мы можем стать именно Божьим народом. 하지만 부모를 멸시하는 자는 지옥을 예약하는 사람과 같습니다. И если же мы, наоборот, не считаемся или презираем наших родителей, тогда дорога в ад. 부모를 공경하라고 하는 이 하나님의 말씀 속에 담겨져 있는 하나님의 뜻을 깨달으시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы именно в почитании родителей мы понимали именно волю Божью. 그러니 오늘부터라도 하나님을 사랑하는 만큼 부모를 사랑하시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы как вы любите Бога, чтобы вы также любили и относились к своим родителям. 어떤 사람들은 내 부모는 왜 이럴까 하면서 부모에게 불만을 갖는 사람들이 있습니다. И, конечно же, есть такие, которые говорят, ну почему же мои родители так поступают? И поэтому есть такие, которые недовольны именно поведением своих родителей. 다른 사람이 내 부모였으면 좋겠다. 이런 생각을 갖는 사람도 있습니다. И есть дети, которые думают, вот мне бы хотелось, чтобы родители были как другие. 잘못된 생각입니다. И это неправильное суждение. 그 사람에게는 바로 그 부모가 필요하기 때문에 하나님이 그 사람을 여러분의 부모로 세워주신 것입니다. Именно Бог знал, что этому человеку нужны именно эти родители, и поэтому Бог дает именно его родителей. 그 부모를 통해서만 천국 갈 수 있기 때문에 지금의 그 부모님을 허락해 주신 것입니다. И Бог дал родителей, потому что Он знает, что именно через родителей сможем попасть в Царство Небесное. 다시 한번 이야기하지만 부모를 공경하시기를 И 바랍니다. я еще раз повторюсь и прошу вас, чтобы вы уважали своих родителей. 하나님 안에서 무조건적으로 순종하시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы безоговорочно смогли повиноваться. 하나님을 사랑하는 것처럼 진심으로 자기의 부모를 사랑하시는 여러분들 되시길 바랍니다. Я желаю, чтобы как вы любите Бога, чтобы вы также истинно смогли любить своих родителей. 아멘. 기도합시다. Давайте помолимся. 하나님, 우리에게 부모를 허락해 주셔서 감사합니다. Небесный Отец, Ты даровал нам родителей, благодарим. 우리에게 주신 부모님을 하나님처럼 사랑하기를 원합니다. Господь, и мы желаем, чтобы мы любили наших родителей, как мы любим Тебя. 부모님을 통해서 훈련받기를 원합니다. Господь, и мы желаем через наших родителей, чтобы смогли мы учиться. 부모를 통해서 하나님을 공경하는 그것을 배우기를 원합니다. Господь, и через наших родителей мы смогли учиться, чтобы мы уважали и почитали Тебя. 우리에게 부모를 허락하신 하나님의 뜻을 온전히 깨닫도록 도와주시옵소서. Господь, и помоги через поклонение родителям мы смогли узнать волю Твою. 내게 주신 부모를 하나님처럼 생각하고 하나님처럼 사랑하는 저희들 되도록 도와주시옵소서. Господь, помоги, чтобы как мы думали о Тебе и как мы любили Тебя, и также мы с таким же сердцем относились и к нашим родителям. 부모와 자녀의 관계가 혹시 잘못된 그런 부모와 자녀들이 있다고 한다면 그 관계가 회복되도록 도와주시옵소서. Господь, и если сейчас есть какие-то проблемы в отношениях между детьми и родителями, мы просим Тебя, чтобы смог Ты разрешить все это. 예수님 이름으로 기도합니다. Во имя Иисуса Христа молимся. 아멘. 찬송 가수도 샘 지샷 제비치. В слове своем Христос учит меня, чтобы ясно, как Он любит меня. В книге святой много вижу чудес, но все отраднее это мне весть. Как счастлив я, Он любит меня, любит меня, любит меня.
когда сбиваюсь я с его пути, пастырь мой ищет овечки своей. К ногам его я вернуться спешу, ему любовь за любовь приношу. Как счастливо он любит меня, любит меня, любит меня. Как счастливо он любит меня, любит Иисус меня. Есть песнь прекрасная в сердце моем, ее спою я на царственном. Когда увижу во славе Христа, я повторю, как Он любит меня. Как счастливо Он любит меня, любит меня, любит меня. Как счастливо Он любит меня, любит Иисус меня. Пятый. Люби Его стану я пребывать, сила Его сатану отгонять, и всякий грех убежит от меня. Я Христос любит меня, как счастливо Он любит меня, любит меня, любит меня, как счастливо Он любит меня, любит Иисус меня. 같이 기도하겠습니다. Давайте вместе помолимся. 빠른 시간 내에 우리가 함께 모여 예배할 수 있도록 도와달라고 함께 기도하겠습니다. Давайте будем просить Бога, чтобы мы смогли поскорее все встретиться и вместе уже поклоняться Богу. 예배를 시작하는데 우리가 잘 결정할 수 있도록 우리에게 지혜를 달라고 같이 한번 기도하겠습니다. Давайте будем просить Бога, чтобы Он дал нам именно мудрость, чтобы мы смогли правильно принять решение и смогли точно, уже определить, когда мы сможем выходить и поклоняться. 특별히 오늘 말씀처럼 이 시간 자신의 부모를 위해서 기도하는 시간을 갖고자 합니다. И в особенности, как в сегодняшней проповеди говорилось, давайте будем молиться именно за наших родителей. 자, 함께 기도하겠습니다. Давайте будем вместе молиться. 하나님 아버지, Небесный Отец, в этот час мы просим Тебя, чтобы Ты, Господь Небесный Отец, поддержал. 이제 여러 가지 Господь, 또 чтобы 가을 во 마가지나 всем, 또 Господь, мы служим, 그렇지 поклоняться 않은 Тебе. 여러 가지 Любим Тебя, 기관 Господь, 기관들이 чтобы 열고 Господь, 있습니다. наших 이제 родителей 교회도 уважать, Небесный 서서히 Отец. 준비를 해야 되는데 Возможно, Господь, наш 하나님 Отец, мы просим 지혜가 Тебя, 필요합니다. поможем, Господи, 어떻게 하는 것이 중요한 Если 것인지 это Господь, 어떻게 해야 되는 Отец, 것인지 просим Тебя, чтобы 깨닫게 Ты 하여 주시기를 원합니다. Господь, 하나님 Отец, такое чувство. 우리 모두가 예배를 하고자 하는 사모하는 마음이 Просим 있습니다. Тебя, Господь, чтобы 그럼에도 불구하고 우리가 뱀처럼 지혜롭고 불과 순결한 마음으로 준비하여 이것이 우리 모두에게 이 땅에도 교회에도 유익이 될 수 있도록 도와주시옵소서. 하나님 각 부모들이 먼저 하나님을 경외하기를 원합니다. 또 자녀들은 부모를 통해서 하나님을 만나기를 원합니다. 하나님께 섬겨주시고 역사해 주시옵소서. 감사합니다. 예수님의 이름으로 기도합니다. 하나님, 우리 부모들이 먼저 하나님을 공경하는 부모들이 되도록 도와주시옵소서. Господь, в первую очередь мы просим Тебя, чтобы наши родители смогли уважать, почитать Тебя. 그리고 우리는 그 부모를 통해 하나님을 만나도록 도와주시옵소서. А мы, Господь, через наших родителей смогли встретиться с Тобою. 하나님, 이제 여러 가게나 여러 기관들이 이제 문을 열고 일을 또 시작하고 있습니다. И, Господь, в этот час многие рестораны, и многие другие здания, Господь Небесный Отец, институты открываются. 하나님, 이제 우리 교회들도 예배에 관해서 준비를 해야 되는데 하나님 지혜를 주시기를 원합니다. И, Господь, и также мы должны подготовиться и открывать именно нашу церковь для богослужения. Поэтому просим Тебя в этом, Ты дай нам мудрость. 하나님, 우리 모두가 예배를 사모하지만
하나님, 우리 모두에게 뱀 같은 지혜, 비둘기 같이 순결한 마음을 주시길 원합니다. Господь Небесный Отец, и мы должны подготавливаться к этому. Мы просим поэтому Тебя, Господь, чтобы Ты дал нам мудрость, именно как Ты дал нам мудрость и чистоту, как у голубей, Господь. 그래서 이 땅과 교회 모두에게 유익한 그런 결정들을 해 나갈 수 있도록 도와주시옵소서. Господь, и помоги, чтобы на самом деле мы смогли принять именно правильное решение, которое будет именно для всех с пользой. 이 시간 헌금을 드렸습니다. И в этот час преподносим это пожертвование. 하나님, 우리 모든 성도들에게 하나님의 은혜와 복으로 함께해 주시옵소서. Господь Небесный Отец, и мы просим Тебя, чтобы Ты благословил, Господь, дал благословение всем нашим верующим. 예수님의 이름으로 Во имя 기도합니다. Иисуса Христа молимся. Аминь. 아멘. 교회 소식을 알려드리겠습니다. Новости церкви. 이번 주 성경 읽기는 시편 16편부터 시편 33편까지입니다. На этой неделе мы читаем Псалом 16 по 33. 예배를 시작하는 이 부분은 저희들이 잘 결정해서 다시 한번 여러분들에게 광고를 하겠습니다. И после принятия решения, когда будем проводить общее богослужение, и после этого мы потом объявим. 예, 그래서 잘 결정해서 예배를 잘 준비하도록 위해서 끊임없이 기도해 주시기를 바랍니다. Поэтому я прошу, чтобы вы не переставали, и постоянно молились, чтобы смогли принять правильное решение и смогли подготовиться. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 이제는 우리 구주 예수 그리스도의 은혜와 Ныне благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и огромная любовь Бога, 성령님의 인도 보호해 주심이 вождение, защита Святого Духа, 부모를 공경하고 부모를 통해서 하나님을 공경하기를 원하는 모든 성도들 위해 и над нашими святыми, которые хотят и которые уважают наших родителей, и которые через уважение родителей желают также уважать и почитать нашего Бога. 그리고 모든 성도들의 가정과 직장과 사업 위에 И над семьями, и над бизнесом, и над работой наших святых, 또 이 땅 살림과 러시아 и 위에 над Сахалином, и над Россией. 이제로부터 영원토록 함께 계실지어다. Пребудет отныне во веки веков. 아멘. Аминь. 네, 예배를 마치겠습니다. Богослужение закончено. 다음에 만날 때까지 평안하시기를 축복합니다. Я благословляю, чтобы у вас всегда был мир, и до следующих встреч. 감사합니다. Спасибо.